Привет, народ. Если кто там появится, напишите. Меня слышно, видно, что там да как там. Ну, это если кто-то появится. А я пока в магазине, думаю, похожу немножко, поснимаю что-нибудь из Аргентины. Весна как-никак постримлю. А то давненько мы каких-то таких типа стримов не делали. Это я нахожусь на Палермо в Иси. И так как народу сейчас нет, потом посмотрите. И это сад такой. Все отдел для сада. Как бы, да, вы понимаете. Отдел для сада, это отдел для сада. Мы посмотрим. Ну-ка. Смотрим. Горшочки всевозможные. Так, люди появляются. Привет, народ. Я в магазине на Палермо нахожусь. Вот я. Пишите, как слышно, видно. Вот я сегодня решил, пока меня охранники не выгонят, может постримлю немного из магазина. Зашел это на Палермо, приехали, сегодня воскресенье, с чем мы вас и поздравляем. И зашел в отдел пока, как бы этих, как его, сад и огород, да, такое есть тут. И таким образом покажу немножко здесь. Потом поедем в середину магазина. Это вот для сада и огорода. Горшки для растений всевозможных, которые, ну, выращивают же растения у себя на участке люди. Так что здесь вокруг меня, смотрите, какой крутой отдел. Вот вам и растения здесь растут. Вот. Сразу предупреждаю, что если охранники меня просекут, что я стримлю прямо с магазина, они меня, наверное, выпрут. Ну, это значит, будет это как бы издержки блогерской работы. Да? Смотрите, какие печки, сколько они стоят. Такие печки у себя, мангальчики поставить на участке. В принципе, такой мангальчик по нашим ценам стоит 120 тысяч. Ну, он сделан как бы из кирпича, сделан из этих самых, из плит, обложен термоустойким кирпичиком. Ничего. Вот печку можно купить такую, чтобы открыть-закрыть. Видите, печки. Тут, ну, типа орно, как бы, печь. Ну, вот 130 тысяч такой мангальчик. Ну, это, наверное, такой же, как мы видели, чуть-чуть изменился. Одним словом, красивенько, да? Это сад-огород, Аргентина, кто не знает, это город Буэнос-Айрес. У нас весна, город цветет. А мы находимся в супермаркете. Сейчас будем идти дальше. Так, активность появилась, кто-то есть. Так. Здравствуйте, Леонид, приятно наблюдать за вашими прогулками по городу. Всем привет, Буэнос-Айрес, Аргентина. Привет, ребята. Сколько строить дрова или уголь? Дрова или уголь будут в другом отделе. Здесь дров, угля нет. Я покажу, сколько стоит, ну, когда мы туда дойдем. Это продается отдельно в другом немножко отделе. Так что сейчас пойдем, вообще позыримся. Пока что мы начинаем с такого, это сад-огород. Сейчас откроются вон те двери, зайдем уже в залы торговые. Это Иси называется магазинчик этот. Почему? Это такой для дома больше. Для дома, для мебель можно купить, можно это, все к Новому году готовятся. Уже шарики всевозможные продаются, палатки, потому что пора отпусков, сами понимаете. Дверь Сим-Сим, откройся. Давай, открывайся, блин. Не хочет открываться? А чего он застрял? Смотрите, меня не выпускает уже. Эта дверь не хочет открываться. Ой, блин, как же ее открыть? Ну, так пролезем. Не знаю, заклинил бы дверь. То ли она меня с телефоном не хочет выпускать. Вот мангал за 300 тысяч. Вот мы зашли в торговый зал. Велики по 114 тысяч. Ну, здесь как бы такое все, химия, тоже это, каски, все, поедем на другой этаж, там мебель, там игрушки, инструменты, полазим по инструментам. В этом же здании существует еще как бы Джумбо магазин второй, они в одном большущем здании, и мы там тоже полазим. Так что я начал с Изи, я предупредил, что если меня отсюда скоро выгонят, то задавайте вопросы лучше сейчас. Не забыли там лайков наставить, нет? Дрова и уголь посмотрим. Какая сегодня погода? Да вот смотрите, какая сегодня погода. Сегодня обещали дождь. Но в принципе пока дождя нету. Пока солнечно.
Погода, все в городе цветет, жакаранда. Погода сейчас очень теплая, то есть я в шортах, в майке и в шлепанцах. Поедем на второй этаж. Первый там холодильники, фигильники, все такое. А здесь более, вот смотрите, уже понаставляли. Так, это вот, чтобы вы видели, исламский центр там за этим самым, за окном у меня. И вот какая погода. Все цветет и пахнет. Солнышко. Мой лайк номер 3. Спасибо, Дмитрий. Погода вот вам. Вот, кстати, уголь стоит. Ну, тут просто для выставки он. Так что не знаю, ценника, наверное, тут на уголь нет. Поедем там, где уголь продают, там посмотрим, сколько стоит. Вот около мангала. И игрушки новогодние начинаем. Так что дело такое простенькое. Вот наборы игрушек. Уже готовятся елки. Вон исламский центр за окном. Что почем игрушки. Всевозможные шарики. Ну, хороший набор шариков, где-то 3500. Вот 3500. Такой набор шаров. Здоровенный, в принципе. Вот такой вот. Ничего, хороший набор. Ну, пока что тут очень великий. Еще только набор 1000 шариков всевозможных. Смотрим его. Хорошо. Смотрим. Ну, набором, в принципе, небольшую елку украсить можно. У нас же елки живые не. У нас все елки искусственные. Во-первых, на жару никто не это. Во-вторых, у нас заров с елками. У нас все искусственные елочки. Так, 20 человек подключилось. Это хорошо. То я уже давно не стриг. Что-то надоело. Было просто болтовню гонять. Политику про херню. Лучше обычную жизнь. Вот. Вот здоровенный магазин. И тут коридоровый коридор. Мы можем пройтись по какому-нибудь, осмотреть. Пока мы не спешим никуда. Вот мебель всевозможная, пуфики. В этом отделе коврики, пуфики, диванчики. Ну, конечно, мебель надо покупать в мебельных магазинах. Это все-таки как-никак супермаркет. В супермаркете выбор не очень большой, хотя изредка бывает какие-то. Ну, вот такой диванчик стоит где-то 120 тысяч. Вот написано, 121 тысяча стоит диванчик. Вот, стеллажи здоровые. Смотрите, магазин довольно здоровый. Вот это все стеллажи направо, налево. И вон там написано, где какие-то инструменты, мебель, стульчики. Потом пойдем по продуктовым полазим. Надеюсь, что мы еще до того места дойдем. Столик, к примеру, такой обычный столик, вот видите, вот дряхленький, все, ну вот 19 тысяч стоит. Доллар пока остается на месте, хотя все дорожает. Доллар остается на месте где-то в районе 290 долларов, то есть песо 1 доллар. 290 песо аргентинских 1 доллар. Приблизительно, чтобы так вот ориентироваться. Но я там снимал маленькое видео, потом поставлю сегодня, смонтирую. Почему цены очень сильно дорожают даже в долларах. То есть за неделю цены в долларах могут очень сильно подняться, хотя доллар стоит на месте. Это я объясню потом. Ну вот, как говорят, пока что не по центральному коридору, по кругу пройдемся. К примеру, стеллажи всевозможных стульчиков находятся здесь. Кто тут приедет, а сюда едут очень много, может посмотреть, где что покупать. Всевозможных шкафчиков, тумбочек. Еще раз напоминаю, это Иси на Палермо. Находится такой магазинчик, в котором мы гуляем. Тоже столики, стульчики. Так что, потому что в инструменты походим, а то меня многие спрашивали, говорят, сколько стоят инструменты, покажи инструменты. Вот и покажу инструменты. Отдел всевозможных тумбочек, шкафчиков, полочек. То есть вот приехали, вы не знаете, где вам тумбочку, шкафчик или полочку взять. Вот здесь и приедете, возьмете.
Вчера ездил за город на природу, еще с одним подписчиком. В принципе, потом покажу природу, все, но рыбалки не было как таковой по одной простой причине. Ну, в принципе, как бы нам объясняют, что на катаратах сброс воды большой произошел. Катараты это там, где водопады. И типа вода поднялась в реках и говорят, корма очень много появилось у рыбы, соответственно, им эта вся фигня наша не нужна. Так что мы проездили целый день, но никаких особо рыбалок не сделали. Так что, а сегодня воскресенье, сегодня мы решили полазить по магазинам. А Света вообще-то в игрушки там пошла посмотреть где-то, там она где-то в тех краях. А я говорю, а я покажу, начну отсюда и до того момента, пока меня не выгонят, покажу вам немножко наши магазинчики. Бо все же рассказывают, какая или Аргентина прекрасная, хвалят, или Аргентина там плохая, рассказывают каждый по-своему. Я всегда говорил, что без большой нужды ехать в Аргентину в принципе не стоит. Но люди в это не слышат, они все тут ходят, восхищаются. Ну, восхищаться, знаете как, туризм это одно, жизнь это другое. Пока ты не зарабатываешь в Аргентине, а пока ты живешь, как турист приехал, и у тебя есть деньги за что жить, и ты знаешь, за что ты будешь торчать здесь, то здесь будет тебе, конечно, очень прикольно. Почему? Потому что теплый климат, хорошее мясо, наступает пора такая интересная, как пора отпусков, океана. Это, да, очень прикольно, и люди будут наслаждаться. И многим людям по барабану, сколько платить за квартиру, там, $1000, $2000, то, конечно, таким будет прикольно. Но это до тех поры, до той поры, пока вы не начнете здесь зарабатывать. То есть я всегда говорил, что изменится все тогда, когда ты попробуешь заработать деньги здесь. Не пожить за те, которые у тебя есть, а которые ты попробуешь заработать здесь. А еще когда ты оформишь здесь деятельность и начнешь платить налоги. Вот тогда придет реальность. То есть пока это не реальность, пока это, как говорят, туризм. А туризм и реальность, она немножко отличается. Сейчас дойдем до этого края и пойдем посмотрим немножко инструменты, стройматериалы, а потом дальше поедем в этот. Знаете, что такое клавколь? Вот так, клавколь. Это уже раствор готовый, который размешиваете с водой, чтобы клеить плитку всевозможную, вот такого стиля. Так что, кто не знает и здесь хочет ремонт в квартире сделать, и ему надо плитку поклеить там на стенки, на пол, вот клавколь. Можно покупать в пачках, это смотря сколько тебе чего клеить надо, да, вот, допустим, 5-килограммовые пачки. И также он продается в мешках, потому что если ты ведешь целое строительство, тебе надо очень много, можно пачки поменьше взять, побольше. И вон мешки, вот это полностью все мешки клавколя, видите, вот уже подорванные мешки переложили. Так что это вот если тебе там целая стройка, что ты там строишь много, то может тебе надо мешками закупать. А вот здесь наберете плитки всевозможные, вот она, как говорят, ее показывает какая, а вот внизу она в пачках стоит. Так что просто рассказываю тем, кто не знает, что такое клавколь. Вот клавколь в мешках. Это не надо ни с чем смешивать, только с водой замешал. Это уже вот такой клей для плитки готовый. Он уже там все у него есть, сколько чего и как. В этом клавколе. Так что, так как многие приезжают, потом говорят, надо ремонт сделать. В основной своей массе здесь никто вам делать ремонт не будет. Я имею в виду, что когда квартира сдается, здесь не сдают со всеми удобствами, чтобы там уже было, это редкость, что там уже есть какие-то, не знаю, ремонт вам сделали. Если сделали, то чисто косметически запаяют, закроют дырки, лишь бы ничего не падало, да и на том это и весь ремонт. Так что, как правило, приходится все, если хочешь хорошо, то надо делать самому этот ремонт. Вот. Мы тоже так делаем всегда эти ремонты. Я сам там и плитку себе перекладывал, все подряд. Что хотел, то и делал. Ну вот это отдел дров, как я их называю. То есть тут уже, шумно очень. Сейчас пойдем в инструменты, как я и обещал. Так что вот здесь вы можете все. Краны, гвозди, краски найти. Всевозможные шланги, там, что вам нужно, то в этом месте можно в принципе как бы найти. Многие вещи тут будут гораздо дешевле, чем в других магазинах. Ну, как правило, то, что относится к стройматериалам, к этому самому, вот видите, вот по
этому, для электричества вещи, всевозможные коробочки, там, когда делаешь под штукатуркой всякие провода. Вот это все можно найти дешевле. Если, конечно, оно как сопутствующий товар, наподобие там шкафов, там еще что-то, или там диванчиков, может оно и не такое уж там будет дешевое. То есть то, что к дому, это дешевле. Потому народ сюда бегает, он с такими тачками собирает. В принципе, довольно прикольненько в этом магазинчике. Так что тем, кто рассказывает всегда, что Аргентина это дешевая страна, что здесь все дешево, народ, не верьте, дешево только для тех, кто здесь не зарабатывал деньги. Кто здесь зарабатывает деньги, он прекрасно понимает, что это очень дорогая страна. И если тут вам кажется дешево, это потому, что вы приехали откуда-то и вы турист. А тем, кто здесь живет, он не может столько зарабатывать, чтобы ему это казалось дешево. Весь этот инструмент довольно дорогой. Вот инструменты, кстати, пройдемся по ним и посмотрим эти инструменты. Гляньте. Это так уж дешево? Нет, это не дешево. Только тут музыка орет в всю глотку. Так что он радио поставил себе, чтобы ему скучно не было. И музыку слушает. Вот здесь всякие пилы, гвозди, дырки сверлить. Сколько? 21 тысяча стоит этот самый. 26 тысяч, 21, 17 тысяч дрель. Если побольше там какая-нибудь Bosch, то все 46 тысяч, всевозможные 40 тысяч, вот такая вот 43 тысячи, видите, стоит. И это, ну, я же говорю, если ты деньги привез со стороны, тебе будет казаться дешево. Но если будешь здесь их зарабатывать, что это одна дрель, чуть ли не как минимальная зарплата, которая платится в Аргентине, это вам не покажется так уж прямо дешево. Минимальную зарплату получить и купить одну дрель за целый месяц. Не думаю, что это так прикольненько. Но инструментов, конечно, выбор есть. Хотя качество их тоже. Если возьмете дешевый инструмент, соответственно, он вам там 1-2 раза открутите китайской отверткой, и там слижутся все эти зубики, и он больше никогда не откроется. Эта отвертка не закрутит, не открутит. Так, шины. У нас была вообще проблема с шинами. Я думал, что они уже пропали везде, а вот еще нашел, смотрите. Шины на машину 58 тысяч. Ну, это понятно по размеру, кому подходит, кому не подходит. Но, в принципе, 53 тысячи шина. Вот, резина на машину. Переобуваться кому нужно. 45 тысяч. То есть еще кое-что существует. Кстати, надо себе тормозные колодки поменять. На машине уже, я думаю, давно подходит им срок. А то сезон начнется, надо будет гонять больше. И так что, а ну-ка, что тут спрашивает кто-нибудь что-нибудь? Так, Ярослав, мы скоро переезжаем. Отлично. Теперь их видеть очень долго. Такая очень перелет стоит. Так, не знаю, кому там радуется и кого кто долго не увидит. Может, мне не все комментарии просто этот самый выскакивают, но я так не понял, кого там долго не увидеть. Вот. Может, меня пропускают просто какие-то комментарии, и я что-то не вижу. Я так периодически заглядываю на комментарии, что пишут. Смотри. Так, ну что, инструментики мы немножко посмотрели. Пойдем сейчас пошаримся в другом магазине. Что тут дофигища музыки. В общем, сам смысл магазина вы видели, а все товары я ж показывать не буду. Это прикиньте, сколько надо товаров показывать. Но я просто показал, что здесь вы можете найти все. Вот тут краски стоят, щетки всевозможные, как говорят, обои. То есть все, что вам для ремонта квартир надо, вы в принципе в этом магазине как бы найдете. Сейчас пойдем полазим что-нибудь в продуктовом немножко магазинчике полазим. Перейдем так, на себя наведу, бо сейчас буду проходить мимо охранников. И если что, скажу, что я сам себя снимаю. Понакалываю немного, а то прицепятся. У нас, как правило, не очень любят, когда их там это самое. Видите, пожалуйста, еще раз название магазина. Иси. Этот магазин называется Иси. Так, где-то сейчас поищу, где... А, вот нашел. Иси Палермо.
Сейчас вам вот покажу название магазина, прямо, чтобы вы так вот его увидели. Это название магазина. Смотрите, он туда, Gracias por su visita. И вот Иси Палермо написано желтыми буквами. Видите, вот сверху. Вот это и есть название магазина. Сейчас выйду с него и расскажу, ну как бы с другой стороны его покажу. Потому что тут как раз на меня таращится охранник. И они не очень любят, когда здесь снимают. В всяком случае, сегодня за мной не бегают, но раньше прибегали и спрашивали: нет, ну типа порядок такой у нас, нельзя. Пятое, десятое, ну нельзя, так нельзя, знаете. Так, все. С этого я вышел, так что этот, я думаю, ко мне не прибежит. Пойдем к другому. Вот я вышел в коридор, это было Иси, а мы пойдем еще в Джумбо. Джумбо, вот оно, видите, вот такое название, Джумбо. Вот, а за мной сзади было Иси. Вот я его на заднюю камеру включу, Иси, и вот название магазина, видите? Вот. Иси Палермо. А это Джумбо. Тут даже раньше было импортные товары кое-какие наподобие этого самого, как его, шпроты. Не путайте, если вы видите здесь, бо некоторые говорят, шпроты всегда есть, а они имеют в виду сардины. Сардины не являются шпротами, так что нету всегда. Так, слоники стоят, и пойдем отсюда. Вот вход. Все готовятся к празднику уже, Фелис Фиестас пишут. Леонид, вы слышали песню Альфонсина и море? Не знаю, не слышал. Красиво. Отлично. Ну вот в это сейчас пойдем, смотрите. Я же говорил, это Джумбо. Вот написано на зелененькой Джумбо, я там показывал. А то мы были вот в этом, который вот я навожу, так Иси. Теперь попрем в Джумбо. Оно тоже очень большое, Джумбо, вот туда, вот там район касс за этим слоном, а здесь вход. Войдем, попробуем пройтись по этому самому. Справа у нас отдел, слева, то есть получается, у нас отдел техники, то есть всевозможных телевизоров, музыкальных центров и всего такого. Потом тут по центру, как правило, товары броские наподобие, если сейчас к Новому году готовятся, значит новогодние товарчики. Дальше продуктовый отдел, и в основном будет чуть-чуть шмоток, он там есть отдел текстиля. И потом дальше, ну, вода, пиво, вина. Так что, ну что, начнем с компьютерного отдела, то есть начнем с этих. Вот смотрите, средняя цена компьютера здесь, смотрю, любой, ну там говняный, не говняный, ну вот ноутбук Lenovo под 400 тысяч стоит, Acer 300 тысяч, Lenovo 209 тысяч. Ну, хороший ноутбук, это хороший ноутбук. Это хороший, для тех, кто работает, надо брать самый хороший ноутбук. Потому что кто на нем работает. Кто на нем не работает, можно брать средненький. Если вам только email и там посылать и все остальное, то, конечно, можно и средненький брать. Так как и телефоны. Вы можете взять средненький телефончик. Вот вам цены на Samsung 194 тысячи, там. Вот и 100 тысяч существуют телефончики, и все такое, но не... No es esto. No estoy mostrando precio. Estoy hablando conmigo solo, ¿viste? Y con unos amigos estoy chateando. Y estoy diciendo que estoy bueno en negocio, pero no es por precio ni nada de eso. Вот охранник приходил, я ему сказал, что я с другом переговариваюсь, он не понял, вы, наверное, видели его, да, потому что начал мне показывать, что лучше типа цены не показывай, вот эту всю байку. Я ему рассказал байку, так отойдем от музыки, что я с товарищем по видеосвязи разговариваю. Вот так и спасаемся, вот так вот блогеры и врут охранникам бедным, а они должны как бы за порядком следить. А я говорю, ну да, а что, по видеочату, блин, со своим товарищем разговариваю, переписываюсь. Так что рассказывал, что кто работает с компьютером,
тот должен как бы брать хорошие компьютера. Ну, а я вам магазин, конечно, буду показывать. Потому что на плохом компьютере ты современными программами не потянешь ни обработку видео, ни делать нейросети. Сейчас очень сильно пошли нейросети в этом самом. Вот, смотрите, телеки какие. И все в аргентинских тонах, шапочках и во всем флажках, потому что скоро чемпионат мира по футболу, соответственно, Аргентина же очень сильно как бы на своих надеется. Говорят, команда у нас хорошая, и потому везде аргентинские шапочки во всех степях. Вот, ребятки. И я сейчас занялся еще вот всякими нейросетями, они очень хорошо генерируют вещи в фотошопе, в видеообработке, в создании фотографий. И плохой ноутбук вам ничего этого не потянет. А если вы просто работаете, ну, то, конечно, там имейл почитали, там где-то в чатике посидели, то и не стоит по 300, по 400 тысяч тратить. Можно обойтись и меньшим количеством денежек. Так, будем болеть за Аргентину. Ну, спасибо, мы тоже будем болеть за Аргентину, честно говоря. Ой, как орет. Это она орет, что этот самый персональ электродоместикос, электродоместикос, то есть из этих самых человек, который работает на кассу должен прийти, который работает отдел домашних там штучек всяких. А бывает кричат так, когда подзывают еще лимпьесу, то есть этих самых людей, которые там, которые убирают. Если что-то разбили, какую-то банку. Ты здесь? Хочешь показаться или нет? Хочу. Поздравствуй. Здрасте сказать ко мне эти. А вот и мы оба. Что так темно? А это так, потому что я на чат переключен. В принципе, не темно. Вот, видишь? В принципе, 26 человек. Ко мне подходит охранник и пытается показать, что типа не надо снимать. Я ему так переключил на себя. А говорю, я не снимаю, я по видеосвязи с другом разговариваю. Знаешь, он такой, ну это не нормально, блин, я так показал его и себя. Говорю, да я тут по видеосвязи с товарищем разговариваю. Ладно, пойду полажу поэтому, да? Вот. Света там с Тачечкой что-то выбирает, а мы походим здесь, посмотрим. Вот отдел еды, что мне нравится. Это есть готовая еда. Здесь можно купить немецкие копчености всевозможные. Что почем? Что почем в отделе еды? Отдел еды всегда это хорошо. Мясной отдел. Мясо. Сколько кусочек такой мяса стоит? Ну, то есть за килограмм стоит где-то 1099, ну, а такой кусочек где-то 700 песо стоит. Вот. Куры. Да, что хочешь. Яйца. В общем, тут народ, тут показывать и показывать. Вот вам, к примеру, там Кордеро Патагонико. Кордеро Патагонико, это у нас этот самый, что охранник на меня прет. Кордеро Патагонико, это у нас баранчик был. Но за мной тут охранник уже охотится один. Так что не знаю насколько. Свете привет, передам. Насколько он меня хватит, надо от него подальше отойти, а то он там за мной периодически пытается побегать. Видите, как стрёмно стримить, как говорят. Ну, не хочу, чтобы они мне прервали это дело. Так что спрашивайте, пока что-то еще существует такая связь. Так, он там застрял в мясном отделе. Ладно, надеюсь, он за мной до конца бегать не будет. Мы еще обязательно, как говорят, покажем всякие витринки. Там с рацией бегает сзади. Так что, ребята, цветет все в городе очень-очень даже сильно. Я так вот ехал, сейчас везде жакаранды цветут. Другие цветы, скоро будет липа цвести, скоро будет цвести акация. Акация у нас желтая, не белая, и начинается период отпусков. У всех уже такое настроение немножко, грубо выражаясь, предпраздничное, потому что все уже настраивают себя на то, что скоро надо ехать на океанчик жить. Так, охранчик застрял там, оставил меня в покое пока что, во всяком случае. Так что идем дальше. Отдел молочных продуктов. Потом будет овощи, фрукты. Здесь стоят такие кассы, в которых вы сами себе взвешиваете, набираете
кулечки, идете на кассу, ставите, сейчас мы к ним подойдем. Пишите на кассе, на рисунок нажимаете, что это за фиговина, и типа вам выбивает чек, который вы приклеиваете. Да и, меня спрашивали, сколько стоит уголь. Вот мы подходим к углю, смотрите, овощном лежит. Вот такой мешок угля, сколько тут, 4 килограмма стоит, 800 песо. Вот уголь 4 килограмма, 800. Но это есть разный уголь, вот один, второй, он там третий. Есть дрова, так что все, конечно, по-разному. Где 800, где может и 900, может и меньше. Но приблизительно вы поняли. То есть с этой стороны сколько? Вот, 10 килограмм леня, это дрова, 1129. Вот 1000, тут что? Так, 7 килограмм угля, 1499. Все, я вам рассказал сколько. Вот эти кассы, про которые я вам рассказывал. Берете себе овощи, подходите на такую кассу, вот как люди делают. И вот тут выбираете, какой это у вас продукт. Вот, какой это продукт. Тут, если ты будешь что-то положишь, он высветится, что там. Это я пальцем тронул. Типа, что это, овощи или фрукты, потом выбираешь по картинке, оно тебе взвешивает, и ты себе на кулечек наклеиваешь, и можешь потом на кассе пройтись и этот самый. Так, херсонские арбузы. Сколько стоят херсонские арбузы? Сейчас посмотрим. Вот арбуз херсонский. Сандия называется, 129 за килограмм, смотрите. Толстошкурые херсонские арбузы. Вот они. Видите? Но есть 129. Написано, что раньше было, он зачеркнут внизу 150. Теперь подешевели. Дыни, почем у нас? Дыни стоят... Так, дыни. Дыни за килограмм у нас стоит, чего тут? Где? 600. 600 за килограмм дыня стоит. 370 за полдыньки. Но это такая дыня, есть другая дыня, 800 за килограмм стоит, вот такая дынька. Вот. И есть еще вот такая дынька. То есть 3 вида дынек есть. Есть дыньки белые, есть дыньки серые, есть дыньки желтые. Ну, приблизительно мы поняли, да, в чем отличается одна дынька от другой. Здравствуйте, привет, приветик. Там, кстати, если смотрит мои видео, парень мне вчера написал в Телеграме, но я ему потом отвечу, что он скоро сюда приедет, простой парень, который любит ловить карпов, и спрашивает, что тебе, говорит, привезти. Ну, если простой парень любит ловить карпов, надо попросить что-то такое недорогое, которое ему не денежное особо, и которое не занимает вообще место в самолете и в его вещах. Значит, мы у него попросим привезти каких-нибудь кулечков ПВА для карпфишинга, растворяющихся кулечков большого размера, чтобы туда можно было до черта все накидать. Вот. Они вообще веса не имеют, не денежно затратные и, как говорят, не занимают места в чемодане. Ха-ха. Так что простой парень, который там едет сюда и хочет мне что-то привезти, пускай мне кулечков привезет. Мы посмотрим, появились ли шпроты или не появились. Маты, я думаю, вы знаете, что такое маты в Аргентине. Это такой травка, которую мы здесь попиваем все. Вот эти полкоматы, смотрите. Полкоматы. Тут это все, этого маты, вот маты. Вот это все полкоматы. Все возможных там. Я их особо не пью, так что я сильно не знаю. Ну вот вам даже маты, смотрите, смеси, который будет там, чик, жерва маты, смеси. Скидка на жерва маты смеси 25%, ну 550 за пакет. Вот, пакетики по 600, по 700 есть. Ну это надо понимать, какое тебе маты надо и какого оно вкуса. Я его не употребляю, соответственно я в этом не знаю. А вот кофе я употребляю. И именно сейчас посмотрю то кофе, за которым мы пришли. У нас заканчивается, и мы его купим. Так, сколько-то кофе, который мы пьем. Вот кофе, который мы пьем. Полкило стоит 1100. Это мы будем брать. Полкило 1100.
Это потому что мне такое нравится. Ну, не мне, в смысле нам такое нравится. Есть дешевле кофе, но оно нам не нравится. Вот Моринит, а тут другие марки, то есть кофе что не одно, кофе много всяких. Но нам нравится именно то, нам оно больше всего как бы. Вот в зернах есть по 1900, там по 800 есть, видите, вот есть более дешевые кофе. Но не знаю, мы сколько пробовали, нам вот больше всего нравится то кофе и все, и вот никак не больше. Погода у нас такая, вот как люди одеты, вот так и вот и одеты. Вот такая у нас и погода. Так, я обещал посмотреть, если у нас так, пандульсы, сладкие пасочки такие по 1000, чоколаты из шоколада. Света где-то там потерялась. Что у меня не обновляется чат? Или тут никто ничего не пишет? Аргентина чемпион. Так. Тут. Так. Бамс. Пойдем консервы посмотрим. Я хотел иметь в виду, есть ли немецкие шпроты, потому что они периодически бывали, но потом что-то пропали эти шпроты немецкие. Так, тут какие-то дурачки завелись писать какую-то хрень. Ну, это мы потом их поблокируем. Тут, в принципе, нам с этим никак. Просто я сейчас в магазине хожу, мне сейчас не до этих блокировок. Пускай попишет. Пока. А потом мы эти вопросы решим. Как говорил, кто там, Шпак, по-моему, знаете, говорил этот. Раз, два, левый, правый, в банчик, шагом марш. Мне прикалывает. Периодически на Шпака, как посмотрю, меня прикалывает чувак. Вот. Как он всегда у него высказывает такие, левый, правый, банчик, шагом марш. Так, консервы. Выбор консерв. Фигня, конечно, скажем честно, в Аргентине. Так что любителям консерв хай уже начинает потихоньку разлюбливать консервы. Вот это вот туфта, это такие паштеты. Если честно говоря, это туфта полная. А дальше, смотрите, как всегда, это все, что у нас, паштеты мы не считаем, это труха типа ливерной колбасы, растертой в шмятку и туда загруженной. А так в основном все, что у нас берут, это атун. Вот атун и все. Хороший это атун, который с открывачками, который кусочками. А который раздробленный на нет, то это, тоже туфта, скажем честно. Так что если единственное, что можно попробовать из таких консерв, которые могут хоть кому-то понравиться, это атун, но который кусочками. Там прямо написано тросос. Тросос это кусочки. А есть, который мелко издробленный, то тоже ерунда. И больше, в принципе, выбора и нет. Если кто думает, что вот это вот шпроты, вот это вот, то вы ошибаетесь. Это вообще никакие не шпроты, даже приблизительно в одном, как говорят, городе не бегали эти шпроты, ни в одном океане не бегали со шпротами. Стоят они вот 500, это баночка, это сардины, да еще и такое говняное изготовление, что вам оно не понравится. Так что кто рассказывает, что он видел шпроты в Джумбо и имеет в виду вот это, то, это байка. Это не шпроты. Одним словом, не ведитесь на вот такие шпроты. Видите, вот это вот. На вот эти шпроты не ведитесь, это не шпроты. Здесь были редко раньше шпроты немецкие, эти были копченые шпроты, а это просто сардины, закатанные в консерву обычную. Они не копченые, ничего, просто сардиновая консерва. Как правило, такая сардиновая консерва еще бывает довольно говняная. Знаете в чем? Мы видели, тут поставляли такие сардиновые консервы только с Китая. И они были луска на них, то есть они даже не почищенные сверху. И сидишь и между зубами луску выковыришь с этой консервы. Повыкидывали, одну вскрыли, остальные повыкидывали. Что еще хорошо в Аргентине, это отдел винный. Смотрите, вот это все царство винный отдел. И пошло. Цены, конечно, тоже, смотря что, 1700, и 2, и 3, и шмурдяк, конечно, существует там. И сегодня вот скидка 3 по 2, то есть берешь 3, платишь за 2, но каждая из них 1400 стоит.
вина. То есть тут все надо смотреть каждый раз. Ну вот сегодня я вижу вот скидка, когда написано Tres por dos, что это значит, что будет вот в вине и в шампанском сегодня. Блин, вся музыка задрала. Ладно, народ, я вам немножко это самое показал, но тут эта музыка горланит вовсю. Меня потом будет YouTube банить за эту музыку, так что немножко вам показал. Всем хороших выходных, а сегодня хватит. А потом я еще так, вам лососевая красная рыба водится у вас, можете ловить даже. Да, водится, но, блин, лососевые водятся, но единственное, что ловить ее надо лицензию, это раз. Второе, потом взять вы ее не можете, это два. То есть местные, кто там живет, берут. А в-третьих, от Буэнос-Айреса, где водится красная рыба, где ее ловят, до того места, в одну сторону 2200 километров. Если вы хотите на такую рыбалку поехать, то, конечно, можно. Берете, платите лицензию на спортивную рыбалку, едете 2200 километров от Буэнос-Айреса на машине, заправляете бензин, который 180 за литр стоит и 200 песо за литр. Потом обратно возвращаетесь. Порыбачили, выпустили этого лосося. Очень классно. Ладно, пока, народ. Всем пока, потому что и правда это уже заорала меня эта музыка. Так что